Здравствуйте всем. Давно не виделись. Ну, едем домой. Выгнали на работу, а почти ничего не видно. Хотя через камеру тут передает, что все хорошо видно. Ну-ка, так. Вот так тоже все хорошо. Но по факту, сами понимаете, метель. Это то есть у нас сегодня от 22 до 28 метров в секунду ветер. Ни хрена мы не видим здесь, выгнали на работу. Через час звонят, говорят: все, давайте все домой. Вот едем домой. Едем домой. Грейдер чистит. Бульдозеристам, экскаваторщикам сказали: создавайте рабочий вид. С ума сойти. Как его тут создашь, если ни хера не видно, блядь? Тундра. В общем, вот такая сегодня работа у нас. Коротенькое видео получилось. Будем ехать, наверное, часа полтора. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. Будет много интересного. Видео будут сейчас выходить чаще.